Всем привет, с вами Михалыч. Опять выбрались на рыбалочку. Вот люди все прибывают и прибывают. Мы приехали за ротаном опять. Вот Серега здесь. Уже закинул, уже была поклевочка, но правда не вытащил. Так что сейчас будем начинать ловить. Я начинаю превращаться в зимнего рыбака. Купил себе уже ящик рыболовный, свою удочку купил и уже договорился про бур. Так что, короче, меня, как я сказал, укусил мороз. Я превращаюсь в зимника. Итак, вот наш рыболовный ящичек. Обзавелся ложками. Короче, я говорю, рыбак по полной. Удочкой. Сейчас будем пытаться поймать. Ой. Всяких желудочков куриных взял. Сейчас будем подкармливать. Короче, будем пытаться поймать ротана. Так, навязал всяких мормышечек. Сейчас кого-нибудь поставим. Всякие разные. Правда, я не такой специалист, опытный зимний, так что купал все, что так понравилось или что подсказали. Все, оборудуем удочку и вперед. Вот, снарядил свою удочку, которую купил недавненько. Закормил луночки, покидал туда прикормочки. Теперь будем ждать ротанов. Господа, и у меня первая поклевочка. Сережка уже двух поймал, да? Серега уже два поймал ротана. Я пока одного, но продолжаем ловить. Решил Серегу оставить здесь. Вот такого колоритного кустика, но он что-то не клюет. Плохо клюет, по крайней мере, Сергей три поймал. Да, а я пойду вот туда немножко, отойду в сторонку. Будем экспериментировать, искать, где он прячется, этот ротан. Ну вот лунок набурил и вдоль берега, и на среди, посреди. Сейчас будем пытаться кого-нибудь найти, где спрятался наш ротан. Но сегодня...
Какая разница на небе. Здесь почти солнышко пробивается. А с этой стороны туча такая вот идет, наверное, снежная. Сейчас снежочек будет оттуда. Но лес волшебный. Какая красота. Снежный лес, солнце и такая черная, синяя туча. Вот такая красавица к нам прилетела. Синичка, сестричка. Прям к лунке подкрадывается. Охота на ротана продолжается. Народу сидит целая куча. А мы в поисках ротана. Такие красавцы ротаны. Немного, но красавцы. Вот там народ с детишками сидят прямо возле берега. Не знаю, клюет или нет, но народ там упорно сидит.